Ребят, перед вами Chevrolet Резо. Хочу поделиться поломкой, что с ней происходит. Значит, двигатель стучит на оборотах от 1500. Сейчас заведу, послушайте. Надеюсь, будет вам слышно на видео. Только завел двигатель. Буквально 10 секунд назад. Надеюсь, вам будет слышно. Смотрите. Слушайте. Кто знает, подскажите, что это может быть. В следующем видео покажу причину этого звука, когда будем разбирать двигатель. Всем удачи, подписывайтесь.